А сегодня у нас на обзоре гидротрансформатор от автомобиля Kia Ceed в хорошем состоянии. Был. После ремонта АКПП в стороннем сервисе гидротрансформатор пришел к нам в ремонт с жалобой на шум. Даже без вскрытия видны варварские следы съема. Верхняя крышка замята монтировкой, которой пытались снять трансформатор. Лопатки верхней крышки деформированы, в результате чего задевали турбинное колесо. Видны следы трения. Трансформатор с такими повреждениями поставили назад и пытались эксплуатировать. Выбирайте проверенный сервис, который специализируется на ремонте АКПП. Читайте отзывы, чтобы избежать подобных случаев.